Вообще я пою песни те, которые мне нравятся. Нет какой-то программы, тем задуманных. Вот одна такая песня. Возьму на себя смелость Владимира Высоцкого. Баллада о борьбе. Есть еще одно название. Баллада о книжных детях. Среди оплывших свечей и вечерних молитв, среди военных трофеев и мирных костров жили книжные дети, не знавшие битв, изнывая от мелких своих катастроф. Детям вечно досаден их возраст и быт, и дрались мы досаден до смертных обид. Но латали одежды нам матери в срок, мы же книги глотали, пьянея от строк. Липли волосы нам на споте шилбы, и сосала под ложечкой складка фраз, и кружил наши головы запах борьбы. Со страниц пожелтевших слетая на нас, и пытались постичь мы, не знавшие воин, за воинственный клич, принимавшие бой, тайну слова, приказ, назначение границ, смысл атаки и лязг боевых лесниц. Только грезы нельзя нас совсем убежать, краток веку забыл, столько пуль вокруг. Попытайся ладонью мертвых рожать и оружие принять из натруженных рук. Испытай, завладев еще теплым мечом, и доспехи надев, что почем, что почем. Разберись, кто ты, трус или избранник судьбы, и попробуй на вкус настоящей борьбы. И когда рядом рухнет израненный друг, и на первой потере ты взвоишь скорбя, и когда ты от боли без кожи останешься вдруг, от того, что убили его, не тебя, ты поймешь, что узнал, отличил, отыскал, по оскалу забрал, это смерть и оскал. Ложь и зло, погляди, как их лица грубы, и всегда позади воронье и гробы. Если мясо с ножа ты не ел ни куска, если руки сложа наблюдал свысока, а в борьбу не вступил с подлецом палачом, значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. Если путь прорубая отцовским мечом, ты соленые слезы на ус намотал, если в жарком бою испытал, что почем, значит, нужные книги ты в детстве читал.